Привет, мои подписчики и не подписчики, подписываемся. Короче, тема такая. Вот альфа прошла уже 20 тысяч. Появился, ну пиздец какой сильный стук в двигателе. И причем так резко. Блять, говорят, там поршневая, там хер поймешь, блять. Разобрал поршневую, все четко. Все там идеально. Смотрел видео в ютубе, говорят, там гайка сцепления открутилась. Да ни хрена там не открутилась у меня. Ну, может, у кого-то и гайка там откручивается. Короче, тема такая. Начал откручивать, когда коробку. Вот коробка крепится на верхнем болту и на нижнем. Гляньте прикол. Когда я уже начал вот этот болтик откручивать, и гляньте, что я заметил. У меня корпус лопнул, блядь. Видите? Завтра сниму двигатель, покачу варить сварщика. Хер его знает, что они там наварят, блядь. Думаю, все будет нормально. А с двигателем все заебись. Все четко работает, так по двигателю проблем нет, нареканий. Какого хера, блядь, с какого металла этот корпус сделан? Рама эта долбаная. Пиздец, короче, блядь. Ладно, пожелайте мне удачи.